Всем привет, ребята! Это очередная охота на ворон, сорок и воробьев. Так, я уже видел первого воробья. Он там вот на кусте. Сейчас покажу вам. Он там вот на кусте, видите? Вон кустик. Сидел, хотел стрельнуть, но он слетел обратно на дерево. Еще прилетала одна сорока. Вот, подождите чуть-чуть. Сейчас вот поставлю. Тихо. Так. Опа, слетел воробей. Ура! Наконец-то. Сейчас будет выстрел, походу, ребята. Сейчас будем стрелять по нему. Погнали. Вижу, ребята. Так, что-то не видно. Он где-то. Не буду стрелять. За кустом прям. Просто какой-то шанс мой. Сейчас он будет светить. Давай. Светил. Блин, закон выбрал. Ребята, я вообще что-то из виду потерял.
Сейчас я вам представлю. Сейчас другой ракурс. Так. Да. Такой ракурс будет. Я пошла спустя. Вот она, полетела. Вижу, ребята, пока только одну ворону, не то, которая сидит на проводах телефона. Ребята, в первую самую попал, там 100% прям. Вот такими маленькими пулями, чтобы ее убить. Надо как минимум 2 пульки в нее всадить. Так-то попал, 100% она прям кувырочек сделала. Пистолетом отстреливает. Он прям сразу после ремонта вместе с воздушкой. Воздушку я вчера проверяла, пистолетом. Ребята, пришлось по сороке стрелять, летела очень низко. Еще одна где-то рядом. Ну, пуля, блин, прямо близко. Прилетела близко.
блин. Думаю, все равно увидела, не сидит потом. Короче, когда прилетела сорока, я ее прям чуть-чуть наперед вот взял и не попал. Но она как бы маленькая, это понятно. И пистолет тем более, он по несколько выстрелов сразу не садилось. Надо, чтобы не воздухом было. Если на меня, то очень хорошо. Короче, ребята, сидела сейчас ворона за калиткой, ну, на деревьях. Я, не прямо за моей калиткой, а за чужой калиткой. Я не стал стрелять. Надо было за винтовкой бежать. Пока побегу, она уже светит. И сорока еще где-то тут орёт. Сороки, они живучие.
один раз убил одну сороку, стрелял по ней один раз и добивал еще 2 раза. И она после вот 3 попаданий жила еще. Потом все-таки умерла. Ребята, где-то тут рядом сорока. Так, мне воробьи не нужны, я жду сороку. Сорока где-то рядом прям. Очень рядом.
Короче, ребята, включу, когда что-нибудь будет. Ой-ой-ой. Короче, ребята, была сорока. Ой, сидела вот на уровне того где-то окна. Я не стала стрелять, если промахнусь чуть-чуть в окно попадутся. Тем более, и если даже попаду, ее насквозь прошьет и в стекло. А изначально она вон там вот сидела на трубе. Туда я, не знаю, это слишком далеко. Я не прицеливал настолько свою воздушку. Еще ворона сидела на проводах, но не в моей точке, так что я промахнулся по ней. И приходится опять ждать. Затишье пока что. Ребята, сорока, вон на проводах сидит. Блин, как же вам приблизить? Нет, не видно вам. Еще приближай. Вон сидит такая черненькая точечка. Это она. Вон она сидит. Будем ждать. Сейчас, может, слетит к нам. Опа, слетела куда-то. Так. Пока что посидим в засаде.
Так. Пока что ничего нету. Ладно, ребята, пока. Я попозже выложу еще одно видео, потому что я на этом не заканчиваю охоту. Всем пока.